Вот у нас хундайчик наш один. И подсвистывается лянза на перегазовочке. И смотрим, слушаем, как свистит, и потом покажем, что у нас свистит. Погазуй! Добрались мы до выхлопного коллектора и обнаружили, что у нас сечет между рециркуляцией и впускным коллектором. Вот отсюда у нас секут выхлопные газы. Вот так вот. А ну дай отверточку, эту пленочку такую отслою. То есть, когда такие свистульки, оп, что-то там отвалилось. Ну, металлическая подкладка такое создавала свист. Да, когда вот так вот звук у нас идет, то этот звук связан из-за прокладки. Потому что прокладка реально Не дожата, болты слава. не дожата, да. И эта прокладуля начинает нам свистеть, как свисток. Ну что там, упало где-то, да? Управление турбины. Все, прокладка отвалилась. Ну вот, отсюда вот оно и свистит. Ну и болты можно снять, крепление сажи. Да, и болты были нормально не зажаты. Поэтому оно и отвалилось. И видно, что оно все у нас такое тут закопченное. Вот такое вот, да. Ну вот наша прокладуля. И что происходит? Видно, где оно секло. И эта часть у нас болтается, и как язычочек такой и создает свист. То есть, когда, например, это без прокладок, свист идет, тогда оно просто сычит. А когда начинает еще, то есть, как бы, ну, сверчок вот такой, да, то есть, это говорит о том, что сечет в месте там, где есть прокладка. А прокладки у нас между выхлопным коллектором и головкой. Ну и, как видим, есть прокладка между рециркуляцией. Также бывают прокладки между самой турбиной. Ну, не бывает, и есть между самой турбиной. И особенно стальные. Потому что если паранитовые, они такой звук не издают. Меняем прокладку и собираем автомобиль.